Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Общеизвестно, что наш характер формирует не радости, а трудности. Именно в тяжелые времена мы понимаем, кто мы такие, на что способны и сколько у нас сил. Сегодня я хотела бы поделиться с вами историей удивительной женщины, героически спасшей жизни многих детей во время Второй мировой войны. В то время, когда кандидатура Ирены Сендлер была выдвинута на получение Нобелевской премии мира, она с присущей ей скромностью сказала: «Я могла бы сделать больше». И это сожаление по несделанному будет следовать за мной до конца моей жизни. Эти слова, исходившие из сердца хрупкой, но очень отважной женщины, стали символом бескорыстной любви для многих людей, которые и сегодня не остаются равнодушными к чужому горю. Во время Второй мировой войны Ирена Сендлер, как сотрудница управления здравоохранения, посещала Варшавское гетто. Она следила там за больными детьми. Используя свое положение, она вывезла из гетто 2500 детей и таким образом спасла их от смерти. Это была нелегкая задача. Ирена проводила детей через подземные выходы, всевозможные отверстия в стенах гетто. Некоторых охранников она подкупала, когда были деньги, а иногда ей просто удавалось перебрасывать детей через забор. Очень часто младенцев она прятала в свой ящик из-под инструментов, а детей постарше — в кузове своего грузовика под брезентом. В машине она всегда возила собаку, которую обучила лаять на охранников, когда машину впускали в гетто или выпускали из него. Лай собаки заглушал шум или плач младенцев. Эта смелая женщина всегда тщательно отмечала на бумаге в закодированном виде оригинальные имена спасенных детей и хранила эту информацию в стеклянных банках, которые закапывала в своем саду. В итоге в этих банках у Ирены накопились имена 2500 детей. Свою жизнь она никогда не считала подвигом, а лишь благодарила Бога за предоставленную возможность помочь ближнему. Знаете, когда-то нам казалось, что время подвигов ушло с окончанием Второй мировой войны. Но теперь мнение изменилось. Сейчас в нашей стране место для подвига есть каждому. Подвиг — это не обязательно что-то, о чем напишут на первой полосе газет. Подвиг — это наши повседневные дела, полные любви и доброты. Это помощь нашим близким, нашему соседу или просто прохожему на улице. Именно такие моменты определяют нашу с вами человечность. Я желаю сегодня нам всем возможности проявить себя и не жалеть в будущем о чем-то не сделано. Всего вам хорошего!